Вы набрали. На видео я говорила, что спалю какое-то части тела, кроме некоторых. Вы набрали 106 лайков. Лицо там касалось. Волосы я полила. Ничего страшного. Там лицо должна была спалить на 100 лайков. Вы набрали 100 лайков. Даже больше. Если сейчас вы очень много ветра слышите, простите. Сейчас я буду полить лицо. Все радуйтесь, не живите с этим. То, что я спалила лицо. Живите с этим.